хорошо горит. Вот сижу у костерка. Нашел такие дрыны хорошие, толстые. А то мелочь перегорает моментально. Березовая здесь рощица. И такие достаточно толстые старые березы, хорошие. Ну, ветром дует, и сухие палки их сбивает. Лежат прям легко, можно насобирать на костер. Но перегорают моментально. Ну вот прям вот раз и нет. Сейчас нашел 3 вот такие вот палки. Там еще есть, но далеко тащить. И я думаю, что эти будут нормально гореть. Вот покажу сейчас. Такой вот костерочек. Ты хотел записать ролик какой-нибудь интересный? Что-то я так понял, что от костра освещения просто не хватает. Темно будет. Тут его вообще вот бесполезно жечь большой. Но большой он жаркий становится. Я к нему так вот близко не сядешь. Я сейчас сижу, вот мне, скажем так, от меня до костра прям 2 метра. Прям чувствуется жар. А когда он у меня горел тут с мой рост, то к нему вообще не подойдешь. Но вот и зато ярко было. Ну, яркость такая, мне кажется, не сильно-то и ярко. Одна маленькая лампочка у меня вот в велофонарике горит, куда ярче. Ну так вот посидеть, послушать, как он щелкает. Вот слышно в камере? Здесь, конечно, что неприятно, не совсем такое погружение в природу, потому что вот здесь вот уже город, через лес, город начинается, так сказать, собаки, машины слышно. Дорога здесь далеко, в нескольких, наверное, ну, может, не в нескольких, может, в километре. И то ее слышно, она шумит, собаки лают. Ну, хорошо, хоть нет вот просто людей, нет какой-то ходьбы тут. Я достаточно так глубоко в лес заехал. Хотелось бы, конечно, полное погружение, чтобы не было вообще никаких звуков цивилизации. Вот слышно, какие-то сверчки журчат. Небо сейчас светлое, но эта камера не видит, она не покажет. Такое почти полнолуние, как я ее ехал, назвал полулуние. Ну, может, через пару дней будет, через 3 полнолуние. Не сильно-то я разбираюсь в этом. Вот, небо такое светлое. Ну, без фонарика пешком, наверное, можно будет дойти. У меня сейчас просто зрение немножко так притупилось от костра. Я вот смотрю в тьму и ничего не вижу. А так, мне кажется, луна достаточно освещает, чтобы дорожку было видно. Но на велике будет без фонарика сложно ехать. Я как-то ехал ночью вот через этот лес на велике такой. Ну, мне надо было проехать, мне было кайфолом, так сказать, объезжать километров 5, ну, я думаю, напрямки рвану. И тоже тогда было полнолуние такое яркое-яркое. И вот едешь, дорожку видно, а не видно как бы ее рельефа. И поэтому где там ямка, где подъем, для тебя это сюрприз уже в самый последний момент. И понимаешь, что здесь вот вниз ушло. Ну, нормально, проехал, даже не упал. Хотя было что-то такое вот страшно. Я так не сказать, что там темноты боюсь. Какие-то у меня, например, там фантазии по поводу этого. Нет, это все уже в детстве осталось. Но вот не скажу, что здесь вот прям вот мне комфортно. Ну, опять же, один, может быть, отчасти из-за этого. Просто захотелось вот у костра посидеть. Давно, не первый год уже хотел посидеть у костра. Просто вот, знаете, посидеть, посмотреть, вот как огоньки играют, подумать о жизни, послушайте, как щелкает костер, вот здесь такие вот искорки взлетают. Опять же, конечно, хочется не одному, но вот найди кого-нибудь. Все или заняты, или заняты, или заняты. Вы же знаете, как вот сейчас
хоть с кем-нибудь собраться, абсолютно бесполезное занятие. Только время потеряешь, порождешь всех, может быть, даже кто-то там и пообещает, а никого ничего не будет. Давайте я поверну на костер, потому что на костер приятно смотреть. Вот, и покажу костер. Может, даже как-нибудь поближе его, чтобы мне камеру-то не спалило. Здесь уже так такой температура нормальная. Вообще на улице прохладно. На улице прохладно. Но вот около костра прям классно. Прям жарко. Я думаю, даже можно еще на метр отсесть, и будет отлично. То есть вот такого костерка хватит, чтобы там, я не знаю, человек 15 вокруг посадить, и все от него будут в комфортных условиях температурных пребывать. Вот самолет какой-то летит, этот винтовой. Не знаю, слышно в камере, нет. Вообще, конечно, было бы здорово, если была бы какая-нибудь аппаратура, которая звук хорошо пишет. Я помню, такую видел я, когда мы там кино одно снимали. И вот самая там девушка-режиссер, она говорит, что я такие, говорит, вещи через нее слышу. Просто сейчас, как там кто-то за стеной разговаривает. Интересно. Хотелось бы, конечно, регулярно так вот выбираться. Но опять же, что одному неохота. Это я уж просто, мне что-то как-то вот пришло в голову сейчас. Да, думаю, поеду и все, пофигу. Потому что хочу уже вот так вот посидеть не первый год. Думаю, что мне мешает. Тут вот я в прошлый раз здесь снимал ролик в этой березовой роще. И, ну, вы видели, я там палками кидался. А их тут полно, просто иди собирай. Ну, минус только в том, что вот береза горит моментально. Она еще тут такая сухая, хорошая. Перегорает, тут куча у меня уже сгорела, огромная. И я понял, вообще ходить за ней бесполезно. Ты вот пока ходишь, накидал, ушел, жар огромный, не посидишь. И тут же он, фух, и сгорел. Просто вот, ну, папиросная бумага, действительно. Хорошо вот эти вот дрыны я здоровые нашел. Ну, они так вот, для поддержания, так сказать, они особо не горят. Они какие-то полутрухлявые. Ну, зато их надолго хватит. Если вот вы ночуете где-то в лесу, например, то ну что можно сделать? Можно либо ходить все время, и вы не поспите, либо найти какую-нибудь здоровенную дрыну, полено такое, и вот пусть оно тлеет потихоньку. И вы там где-то рядышком лежите, и можно нормально переночевать. Есть кто любит экстрим. Я помню, со скаутами в 93-м году я подружился. Точнее, подружился я с ними пораньше немножко, наверное, в 92-м. А в 93-м я с ними поехал в Хвалынск. Ну, это опять же Саратовская область. В Хвалынск поехал. У нас там даже эмблемки выдавали. Мороз 93. Это вот только-только зима началась, январь. И мы поехали не просто в Хвалынск, а там от Хвалынска куда-то там где-то какая-то деревня. Деревушка. Она прям находится вокруг вот нее горы. Ну, в Хвалынске какие горы? Конечно, не Альпы. Ну, все-таки для нашей здесь равнины, где вот в Саратовской области все как стол ровное, там, конечно, это кажется горы. И тут в городе, ну как там, снега не очень много. А туда мы приехали. Там, мне кажется, вот в самом таком месте, маленьком, там по пояс просто. И вот, ну, по крайней мере, мне вот там 12-летнему было по пояс. И идешь по тропинке, вот она прям вытоптана в одного человека, и все, и ты никуда не можешь пойти. Прикольный, конечно, был опыт.
Ну, рановато. 12 лет для такого экстрима рановато. Скауты это типа дети, да, я согласен. Вот это вот детвору брать и как бы прививать там, ну, так сказать, любовь к природе и вообще к отдыху на природе. Это прикольно. Но там зима лютая. Во-первых, там было холодно очень. Кто-то ходит у меня там, щелкает. Слева. Вот. И холодно было, дубак. Там вообще прям вот как будто тут до Хвалынска-то ехать, я не знаю, 2 часа. А туда приезжаешь прям север севером, лютый. Ну, я помню, приехал я туда и сразу заболел. Вот прям в первый день. Ну, я так понял, это от нервов я заболел. У меня немножко есть такая фигня, даже сейчас осталась. Я если куда-то еду, мне почему-то такой вот дебилизм, мне сразу почему-то никуда не хочется ехать. Мне хочется, ой, дома так хорошо. Вроде поставил я камеру, вроде не падает. Дома как хорошо. И чё я, куда я там собрался? Да нафиг мне это надо. И вот я вот вроде бы хотел, и в последний час меня вот эта фигня захлестнула. Нафиг мне это надо. Опять же эти все дети, какие-то там большинство незнакомых. Там с нами было всего 2 взрослых и человек, наверное, ну 30 детей. Да, вот так вот прям. Разновозрастные, но примерно там, скажем так, 12-15 лет, наверное, вот так вот, да. Мой возраст там самый мелкий был. Вот, приехали мы в Хвалынск, вот в эту деревушку, я не помню, как она называлась. И нас там поселили в типа детском садике, который вот не функционирует, а ну вот есть здание. И здание, так громко сказано, там хибара такая, типа частный дом. Ну, я не знаю вообще, для кого он строился. Видимо, там в этом детском саду должны были быть одни только дети и без воспитателей, потому что даже мне в 12-летнем возрасте, а я не был каким-то баскетболистом, я головой там доставал до потолка. И то есть всегда, вообще всегда приходилось ходить чуть-чуть, как бы вот, это мне 12, я подчеркиваю, чуть-чуть мне приходилось там наклоняться. Ну, нам там выдали еду, матрасы, она топилась очень, это как баня топилась, это самое, этот садик детский. Просто невыносимая жара была, а за бортом, ну, наверное, минус 10, это было вот самое прохладное, минус 10. Это когда вот прям тепло-тепло. Ну, значит, выдали нам там всяких консервов, вот готовьте сами, живите сами. Ну, в принципе, я в том возрасте уже неплохо готовил, и мы там по очереди. А жили с неделю, может, там дней 10, вот что-то такое. И готовили мы по очереди, и все очень радовались. А там мы на группы были разбиты, естественно, там не на 30 человек я готовил, а, например, там на 5. Вот. И все очень радовались, когда был мой день готовки. Мне как-то сразу готовка зашла мне нормально. Ну, прикольно. Я помню, еще там сдавали на так называемые 3 пера. Это надо было 3 орлиных пера, вот как называлось. Точно вспомнил я. Это надо было, значит, один день ты не разговариваешь ни с кем. Вообще молчишь. Ну, то есть, как бы ты в обществе, но помалкиваешь. Другой день ты не ешь, вообще ничего не ешь. Ну, ты должен, типа, стойкость свою показать. Вот. А третью ночь ты должен переночевать в одиночке в лесу. Я помню, среди нас там мужик был один взрослый. Он как бы не из организаторов был, а ну, так вот почему-то его там, не знаю, что его там прикалывало. И вот он сдавал на эти 3 пера. Там все прикалывались по этим 3 орлиным перьям. Но никто, естественно, из детей ночью один не ходил ночевать. А он, я помню, пошел и там вот в гору куда-то вот он залазил. Ну, он примерно показал, где он там будет нам. Вот. И говорит, что ну, ночью он там уснуть не смог.
А в этой самой, в горах там вообще снега просто немерено. Там вот просто я помню, где-то мы шли, гуляли, вот в бок от тропинки делаешь шаг, и ты прям весь уходишь. Фух, туда вот, ну, там тебе по плечо, вот так вот снега. Ну, потому что, опять же, горы там наметает. Вот. И он говорит, я, говорит, слышу, что-то там, он рассказывал, ночью что-то кто-то вокруг меня ходил. Говорит, хорошо, говорит, со мной нож был, говорит, я там за него держался. Но там была реальная, конечно, опасность, потому что там водятся рыси. Могли его просто закушать. Но он там поддерживал костер, огонь. Наверное, они не очень-то хотят к огню приближаться. Что-то я подкину полчонок, да? А то хорошая, конечно, фраза. Кинуть палок, но не в данном контексте. А может и в данном, почему нет? Посветлее, чтобы было. О, тепло. Прям тепло, хорошо. Хорошая древесина. О, хорошо. Конечно, прикольно что-нибудь пожарить, да? Пожарить что-нибудь и пожрать. Но я вот что-то я ничего не ем. Что там, мясо я не ем вообще. Уж лет 8. А что еще жарят на огне? Это зефир. Можно зефир, конечно. Да что-то я думал что-нибудь пожарить. Думаю, вот тащить, возиться с этим неохота. Хорошо горит. Ага, вот. Ну и, значит, сдал он на эти 3 орлиных пера и был счастлив. Вот и я думаю сейчас, ну как бы тогда мне казалось это круто, когда мне 12 лет было, а сейчас думаю, вот мужику не имется, да? Ну тогда для меня он мужик был прям, может ему там 26-30 лет было, ну для меня это, конечно, прям дяденька. Вот. Что-то вот человеку не хватает, может тоже одиночество, как-то вот он живет с ним. Разгорелся хорошо. Прям жарко. Заболел я там в в первый день сразу. И я так понял, что это было не из-за какого-то там переохлаждения или там продуло меня. Поэтому быстро прошел. То есть на следующий день, я помню, уже раз, и я здоров был. Угнетало, конечно, вот, ну, ребенка выдернули, грубо говоря, из его привычной среды. И тут там какой-то лес, какая-то деревня. И ты понимаешь, даже вот, ну, там к нам такое отношение было от организаторов, что да вы сами, все, вы сами. Что там? Просто нас там бросили и крутись как хочешь. Но для меня это было там вот в плане еды нормально. Я не особо прихотливый. А еще там прикольно было такой момент. Сады яблочные. Думаю, что шелестит, где это листва надо мной от костра. Там высоко листва, но, видать, он воздухом теплым достает до нее, и она шуршит. А так вообще штиль полный. Короче, эти сады же
Ну, не знаю, как вы знаете, нет. Там. Раньше в Хвалынске были какие-то сады яблоневые, и он там славился, Хвалынск, этими яблочками. Далеко надо было чесать. Я помню, вот часа 2 в одну сторону мы только идем. Сады зимние. Ну, опять же, там где-то почищено, прям видно, что трактор шел с ковшом. А в сам сад идешь, ну, там глубоко. И яблони. Яблони, значит, стоят рядками стройными, ровными. И на них яблоки висят. Яблоки, ну, которые не собрали, их мало, но можно найти. Вот, и мы их набирали, они такого коричневого цвета, и на морозе, то есть они были прям такие стеклянные, вот прям стекло, твердые. И как-то их надо успеть есть, когда они вот начинают только оттаивать, потому что когда они полностью растаяли, они прям в пюре превращаются в такую жижу. Ну, прикольно, можно было есть, в принципе, даже на морозе грызть их, как мороженое. И еще такой момент был интересный. Я вот просто, я удивляюсь, и по сей день я это абсолютно четко помню. Если рыть снег под этими яблонями, то можно найти яблоки, которые, видимо, упали еще, ну, до снега, и они абсолютно свежие. Вот ощущение такое, что вот ты подошел там, я не знаю, в октябре или в сентябре, и прям с веточки его сорвал. Вот хрустящее, прям с соком. Абсолютно не подвержены температурным вот этим вот перепадам, минусам вот этим бешеным. Снег все сберег под собой. И, ну, как бы мы не лисы, мы на запах не знали, где копать. Ну, вот бывает, копаешь, опа, и нашел яблочко. Это прям была такая удача, когда ты нашел, есть там пару яблок. Пару раз мы ходили, я помню, до этих садов за все время пребывания. На ледянках катались. Это я только первый раз такое слово вообще услышал. Ледянки. Слышали когда-нибудь такое слово? Абсолютно какая-то непонятная херня в виде тазика. Тазик алюминиевый. Даже, знаете, наверное, на щит больше похоже. И там ручки у него такие строп с двух сторон. И ты, ну, типа это санок. Но я не пойму вообще, то есть, нахрена вот, ну, если есть санки, зачем ледянки? Может, они как-то дешевле в производстве. И вот мы там пытались с гор кататься на этих ледянках. Абсолютно бессмысленное было занятие. Вот премся в эти горы на ледянках, а съехать на них нельзя, потому что льда-то нет. Вот ледянка, я так понял, от слова лед. Она не снежанка, а ледянка. И, ну, как сказать, она не скользит нифига. То есть вот по тому снегу, который там был в горах, вообще не скользил ничего. Ну, зато можно, так сказать, спортом заняться, пока туда-сюда поднимешься. Там уже часа 2 пройдет, пока ты дойдешь куда-нибудь, откуда скатиться можно. Боярышник еще ели, ходили тоже там за боярышником. Но готовить не всегда хотелось. Можно было пойти там, так сказать, подножным кормом питались, как вот, как кабанчики. То пойдешь боярышник поешь в этот самый, он рос на этих, на горах, то вот за яблоками. Какие-то походы у нас там были, куда-то нас вот наши организаторы перли. Ой, не знаю, какие-то святые места мы там искали, что-то вот прешься там 2 часа в одну сторону. Ужас. А это все еще тем осложнялось, что ты идешь, у тебя такие тяжеленные валенки на тебе, там сани с калошами, на тебе, на мне был, по-моему, дубленка, такой тулуп, вот, шапка, ушанка. Ну вот прям как, знаете, на фотках эти выглядят деревенские дети. Вот мы там все также были одеты. Потому что дубак лютый. Туалет, я помню, у нас еще был на улице. Это вообще, это, если ты по-большому захотел, это все, это прям испытание туда зайти. Жесть. Просто жесть была, несмотря
Не знаю, несмотря на то, что там мороз, в туалете дикая была. А так, конечно, скауты, я не знаю, сейчас есть где-нибудь, остались вообще эти скаутские движения. Собирались вечером, ну, типа там, я так понял, это деревенский клуб, что ли, не клуб был. Ну, короче, какая-то комната такая здоровая, зала, ну, прям большая реально, там, я не знаю, может, э, не помню, ну, 6 на 6 метров, может, такой, ну, там, 10 на 10, не знаю, вот так вот. Какой дом, и он весь состоял из одной комнаты такой большой. И собирались там кругом таким и песни пели. Костер, понятно, не разведешь-то в доме, но такая атмосферно все очень было. Что-то я помню какие-то песни. Это я потом уже узнал, что это Макаревича. А там «А вокруг такая тишина, что вовек не снилась нам с тобой. И за этой тишиной, как за стеной, хватит места нам с тобой». Вот это я вот вспомнил, вот клянусь, с тех лет. Как-то я ее больше не пел. Такие вот песенки добрые, веселые. Что-то там какая-то песня про баб была. Ну, нормально. Немножечко, конечно, жестковато из-за того, что вот эти вот температурные, природные такие условия жесткие. Ну, а так вообще нормально. Безделье, конечно, в основном там было. Что там заняться целыми днями? Ребенки, они же энергичные, подавай все время какой-то движняк, а ты просто скован вокруг вот огромным количеством снега. Ты вот там перемещаешься, ну вот по тропиночкам все, ну вот реально больше негде просто. Либо вот в этом садике так согнувшись, потому что он низкий, собака. Вообще я не понимаю, если я в 12 лет там согнувшись ходил, я сейчас, наверное, еще на четвереньках там ползал бы. Бред, конечно. Спали, я помню, мы в этом садике все на полу, на обычных вот матрасах, такие, знаете, которые советские, набиты ватой. И я так удивился, что все вокруг храпят. Дети, дети. Там вообще там никого не было, там старше 15 лет. Ну, может, ну уж там пару человек, может, было там 16. Я помню, там какая-то девушка была, типа взрослая. Ну, и тогда она мне взрослая казалась, естественно. Ребенок она. Вот. И все храпят. Просто, я не знаю, может быть, это из-за нехватки кислорода, что ли. Ну, потому что там все равно как-то было душновато, потом плотность большая, я помню, вот нас, ну, мы там укладывались спать, и вообще даже вот дорожки нет, где пройти, ты как бы, если тебе надо там выйти, ну, например, ты там встал ночью в туалет, ты идешь просто и вот людей переступаешь, и вот они прям один к одному уложены, эти матрасы. Ехал я сюда, хотел, конечно, какое-то серьезное видео записать, что-нибудь такое, лютость какую-нибудь. И мне кажется, что вот так вот посидеть, просто на костер посмотреть, тоже прикольно. Опять же, лютость, надо на себя камеру, надо там эмоции, глаза. А что здесь освещение-то слабенькое? Я думаю, что не пойдет лютость сегодня. Что, еще пошевелить, подкинуть? Вот, все моментально вообще сгорает. Моментально перегорает сухая древесина, береза. Дуб горел бы в разы дольше, конечно. Ну тут дубы есть. Ну что тут, где дубы, обычно как-то такая чащоба.
Надо было с собой 2-литровочку воды взять. Залить костер-то потом нечем. Чуть я не подумал об этом. Да в рюкзак бы закинул, да довез. Ну, я вот здесь вот подмету все вовнутрь, чтобы никаких листьев, чтобы они не дотягивались. Ну, не дай бог, конечно, загорится. Я не допущу этого. Вот эти штуки гореть не будут. Они так просто поддерживают, так сказать, температуру. Вот догорает потихонечку. Первый час ночи уже. Сейчас соберусь домой. Вот хоть и нет у меня детских позывов к ужасу, глядя в темноту, но по лесу, я вам скажу, ну, не знаю, может, что-то такое природное. Как-то вот просто не по себе. Ты один в лесу. И, ну, хорошо, фонарик есть. Но фонарик, знаете, такое дело. Он вот вроде бы светит, а с другой стороны воображение рисует что-то там, вот как будто что-то есть где-то. Я думал, что я в лесу увижу светящиеся глаза, ну, например, там лисы или зайки или ежика. Никого. Ну, по крайней мере, пока я сюда ехал, чуть никого не заметил. Бывает такое, в лесу едешь, чук, мелькнут глаза. А там вот не знаю, будет видно, нет. Это вот луна светит. Ну, понятно, через экшн-камеру она не очень хорошо будет видно. Ну, светит. Так. Вялым фонариком. Необычное, конечно, такое видео я сегодня записал. Вот, посвечу фонариком своим. Я вот свечу, он просто лупит, как не знаю, как фара автомобильная. А я потом смотрел, как это все. О, кот! Смотрите, кот! Кот ко мне пришел. Кыс-кыс-кыс. Киса, ты чё тут? Ты чё тут? Ты чей? Домашний, хороший. Иди сюда. Иди сюда. Котейка пришел. Ну, иди. Кс-кс-кс. Иди поглажу тебя. Ну как я на тебя не буду светить? Конечно, буду. Иди сюда. Иди ко мне. Ну, иди сюда, я тебя поглажу. Иди сюда. Иди. А пожрать у меня нет ничего. Нету, не взял я с собой. Нету. Ты чё тут? Ты чё тут? Гуляешь? Ну, не хочет. Ну, вроде так не худой. Выглядит. Ну, не совсем прям камильфо, конечно. Но и не побитый какой-то. Нормальный, ухоженный, хороший. Никто тут больше не ходит. Вот так вот свечу я. Не знаю, видно в такую, в тьму. Ух. О, мотылек, да? Вот они, поняли. Что-то тут светится. Класс. Да, конечно, так кисочку увидеть белую, когда ты уже привык, что нет никого. Иди сюда, иди хоть поглажу тебя и пойдешь. Иди сюда, да не бойся. Ну, ладно, как хочешь. Не знаю, конечно, откуда он здесь пришел, потому что, чтобы сюда прийти, здесь нужно речку миновать. Коты, как вы знаете, не плавают. Ну ладно, спасибо за внимание, за сегодняшний такой необычный ролик.
Надеюсь, вам понравилось. Надеюсь, было интересно. Да, вот, кстати, я на электровелике шух, моментально. И здесь. Ну что, всем пока. Спокойной ночи.